Берут интервью ваши сидят. Тогда будет там пару человек. Иди сюда. Там все карманы можно выставить. Не надо прятаться. Руки из кармана, солнышко. А на завтрак что сегодня ели? Ну говорите не будем. Сегодня. Что было у Сегодня за... Э, фанта. Фанта? Был? Да. да. да фанта. А каждый день вам дают? Да нет, ну не, там не и... сегодня, сегодня только дают. Ну что, раньше что ты ждавала? Да. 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 Нет, а сегодня что будем делать? Праздник у нас сегодня? Да, да. да. праздник да. у нас будет. Мы будем казачат. Да, мы сегодня будем танцевать. Да, танцевать да. будем. А вообще нравится вам тут? Да, нравится, да. да. а очень а хорошо здесь. А что нравится? Э, ну, тут давай. хорошо так. Дискотека, скажи. Ну, да, тут дискотеки хорошо. А Программу не гонят. И голят, хорошо кормят все дружить, И уроки да. хорошие. Да, хорошие хорошие да да между собой? Да. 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 Никто вас не обижает? Нет, нет. ну иногда да. А домой сходите скучаете по дому? Да, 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 да. Капельку. Да, да. Ну, будем жить, да? Будем да. да. Поделки? Да. Какие именно тут твои? Можешь показать? Вот. Трудно было тебе делать? Да. Трудно? Долго да. сидел, старался? Да. Да? А ты что делал? А кто вас научил? Наталья Александровна. Ты преподаватель? Да. Тебе нравится работать? Да. Да? Угу. Ну, расскажите побольше, очень интересно. Я, например, никогда бы такого не сделала. А сколько тебе лет? Десять. Десять? Это так уже умеешь делать? Да. Молодец. А как оно делается? Расскажи. Да, расскажи, как делается. Надо брать муку и тес, и муку и соль. соль. А, и делаешь? Да. да. Потом раскрашиваешь, да? Да. Хорошо. А потом... Красками. Какими? красками? Любыми красками. Какими получится? Да. А дома вы делали такое или вас тут научили? Делали дома, да. Поспрашивайте у них что-нибудь. А вы что, звук все равно не записываете? Записываете. Записываете, да? Так, добрый. Як? Як? Як пишу це клички тварин? Скажи, Діна, знову ж повне, повну відповідь. Клички тварин пишуться з великою букви, З великої будинок. Другой присудок. Іменником. Це слова, які означають предмети і відповідають на питання. школы, уровень первой... взрослых. У нас в стране сегодня насчитывается 600 тысяч детей-инвалидов. И, конечно, им живется намного труднее. Программы Дети Украины. Сегодня партия чтобы вам жилось хорошо, тепло, уютно. Чтобы и питание было у нас качественное. Чтобы вы были одеты, собрались у нас здесь. Приехали к вам навстречу. Дорогие наши гости. Инспектор Камарского районного отдела народного образования Пищита Раиса <плодисменты> От ее президента Виктора Михайловича Пинчука очень хорошего человека, который очень любит детей и всегда о них думает. Конечно, сегодняшний день труд.